Всем привет! Меня зовут Карина. В Halo я работаю на позиции веб-дизайнера уже чуть более 2 лет. И сегодня мы обсудим с вами такую актуальную тему, как создание графики для веб-сайтов, а также для других диджитал-материалов. Структура доклада будет следующей. Мы с вами рассмотрим на 3 реальных кейсах, как генерировать ту или иную графику. Первый кейс – это генерация 3D-персонажа с разными эмоциями, либо можно взять любую другую деталь, но в данном кейсе рассмотрим именно разные эмоции. Кейс номер 2 – это генерация фотографии человека под разными углами, то есть, имея всего одну фотографию, мы можем нагенерировать того же самого человека в разных перспективах. И кейс номер 3 – это генерация сцены с объектом. Этот кейс очень классно применим к нашим шотам, как минимум, потому что в последнее время это достаточно актуально, поэтому решила обсудить этот кейс в том числе. Итак, генерация 3D-персонажа с разными эмоциями. Для примера я выбрала один из наших шотов, где увидела такого вот прикольного 3D-персонажа, и сейчас мы с вами посмотрим, как же генерировать максимально консистентный паг на основе всего одного исходника. Это можно делать как в рекрафте, но скажу честно, в рекрафте оно считывает не так круто и не так много деталей, и все равно видоизменяет достаточно сильно многие вещи. Поэтому сейчас рассмотрим на примере Midjourney, как делать это там. В этом нам поможет 2 параметра. Это Style Reference и Character Reference. sref, то есть Style Reference параметр, помогает нам извлечь из нашего референса стиль этого референса. А cref, Character Reference параметр, помогает извлечь из нашего референса самого персонажа. Это также может быть не только персонаж, любой предмет, поэтому можете использовать это на любом примере. Как я уже сказала, за основу берем эту 3D-шку и применяем следующие шаги. Первый шаг – это просим Midjourney создать нам промпт, который описывает наш референс. Шаг номер 2 – это отредактировать промпт таким образом, чтобы добавить туда какую-то любую деталь, которую мы хотим поменять. Допустим, как в данном кейсе, добавляем новую эмоцию к нашему промпту. И шаг номер 3 – это генерация изображения, но в конце нашего промпта мы добавляем 2 таких вот параметра, которые были названы ранее, и линк на наш исходник. Вот пример того промпта, который нам нагенерил Midjourney, и пример отредактированного промпта. Здесь я, правда, поставила через слэш, нужно выбрать только одну какую-то версию, да. И после этого начинаем нашу генерацию. И вот такие вот результаты у нас вышли. Как по мне, очень круто, с этим можно очень классно работать, потому что он достаточно многие детали считал просто шикарно, как по мне. Единственный момент, который хотела отметить, конкретно в данном примере, нижняя часть лица 3D-шки, как мы видим, достаточно сложная, и Midjourney сложно было считать ее для того, чтобы нагенерить с этого какую-то эмоцию. Поэтому он пошел чуть более простым путем и нагенерил это, отобразил разные эмоции более простым способом, но во всех остальных моментах, как по мне, очень крутые результаты, которые можно классно применять и создавать себе полноценный пакет. Второй кейс – это генерация фотографии человека с разными перспективами. Здесь нам опять поможет Midjourney. За основу я взяла наш шот, откуда решила нагенерировать вот эту вот девушку. Здесь снова нам помогут те самые 2 параметра, которые мы уже обсудили. Генерируем наш промпт и в конце добавляем sref и cref плюс линки на наш референс. На основе нашего референса у нас получились такие вот результаты, и мы выбираем с вами наиболее схожий, либо тот, который вам больше всего понравится. Я выбрала этот.
и возьму его за основу нашего нового референса, на основе которого уже буду генерировать эту девушку с разных перспектив. Почему? Потому что в данном случае она с закрытыми глазами, и для того, чтобы Midjourney лучше считывал нашу задачу, я считаю, что лучше нагенерировать для начала такой вот исходник, где она уже с открытыми глазами, чтобы было быстрее и проще. И такие вот результаты у нас вышли. Также было бы неплохо, как по мне, обсудить тот кейс, когда нам нужно нагенерировать другой пол человека, но с тем же стилем фотографии. И вот какие результаты у нас выйдут, если мы будем использовать только один параметр, но указывать в промпте, нагенерировать уже не девушку, а мужчину. Третий кейс – это генерация сцены с объектом. Решила обсудить этот кейс, потому что достаточно часто в последнее время мы делаем такие шоты, как фуллскриновые фотографии с каким-то центральным фотореалистичным объектом, с таким же фотореалистичным, как и сама сцена. Сейчас хочу показать такой небольшой, точнее несложный способ, как это можно генерировать достаточно просто. Способов может быть уйма, но сегодня мы обсудим достаточно быстрый и простой. И здесь нам уже придет на помощь Recraft. Для начала думаем о том, что мы в принципе хотим нагенерировать. Давайте возьмем такой пример, как карточка, которая сделана под металл, которую мы хотим вписать в камни. Для начала генерируем сам объект. Это можно сделать, в принципе, где вам удобно. Я делала в данном случае в Recraft. И находим какой-то фон, который вам больше всего нравится и который максимально схож по цветовой гамме с самим объектом. Фон вы можете искать где угодно, данный я взяла с Pinterest. И затем вырезаем наш объект, то есть делаем его в PNG-шке и добавляем эти два слоя в Figma, то есть делаем из них коллаж. Вот такой вот максимально топорный, максимально простой коллажик. И сохраняем это себе на ноут. После этого загружаем наш референс, который мы буквально создали сами, уже одним слоем в Recraft. А затем пишем максимально простой и лаконичный промпт. Почему советую делать именно так? Потому что когда в Recraft мы генерируем на основе референса, то он часто может считать не так и уйти слишком далеко от рефа, если мы пишем промпт слишком большим. Поэтому, опять же таки, советую делать это максимально просто и лаконично, можно даже какими-то ключевыми словами. А сверху выставляем ползунок схожести. Вот такие вот результаты у нас вышли. Как по мне, очень классно, с этим можно круто работать на шотах. Эти два мне нравятся даже больше, они более в холодных тонах и круто сочетаются с самим объектом. Если же мы говорим о шотах, либо о каких-то сайтах, куда мы хотим вписать на full screen такую фотографию, то квадрат нам, конечно же, не особо подходит, поэтому в данном случае мы обратимся к Adobe Firefly, либо другой схожей программе, которая поможет нам дорисовать по бокам в landscape формате нашу фотографию. На этом все. Всем спасибо. Надеюсь, каждый смог найти для себя какой-то лайфхак или инсайт. Всем пока!